Коли говорять про українців у Росії, то кожен знає, що на тюменській землі проживає дуже багато наших земляків. Тюмень якраз і стала тим першим містом, яке відвідала делегація Української всесвітньої координаційної ради в подорожі по Сибирських землях, де компактно проживають українці. Кожен приїзд гостей з України стає справжнім святом для наших земляків. Дуже вдячний Просвітницьким товариством, об'єднанням і національно-культурним автономіям українців в Західному Сибіру, що завдяки ентузіазму їх сьогодні в багатьох містах і областях цього краю проводяться заходи по вшануванню пам'яті великого пророку українського народу. Народный хор «Чисто Креница» был создан 24 декабря 1998 года при славянском отделе Дома культура «Нефтяник». Сначала в хоре было всего 4 человека, но вскоре в коллектив стали приходить любители украинской музыки, люди разных профессий и возрастов, имеющие общее увлечение – народную песню. При национально-культурной автономии Тюменской области Единородина был создан также молодежный вокальный хор «Сморека». Не можно от нашей имени Украины. И то, что она у вас в душе – І те, що у вас таке тепло, яке ви в культурі несете в серці з собою, я вважаю, це, мабуть, те, що у вас спасає, це те, що гріє вам душу, і те, що ви віддаєте саме пісні перевагу, ще раз стверджує, що ви любите свою батьківщину і робите все можливе тут, проживаючи в своїй другій батьківщині. Тому я хочу щиро и душевно сказать вам спасибо за все то, что вы делаете. Дорогие гости, мне очень приятно приветствовать вас в нашем Успенском кровеческом музее. А еще мне посчастливилось посмотреть ваш концерт. Я восхищалась вашим руководителем Лариса Владимировна. Да. да? да. Во-первых, как она вышла сразу на сцену, и как она стояла, и уже было видно, что человек вот именно в культуре работает, и, и уже руководили, и как говорили, а когда хор ваш звучал, то я кричала, стояла, ухала, лопала. У меня сейчас мурашки. Потом хочу сказать вам огромное-огромное спасибо за доставленную радость. А потом мне еще, знаете, что бросилось в глаза, что очень редко как-то, чтобы вот пожилые люди вместе с молодыми, обычно как-то, что вот пожилые так молодые как-то не хотят, а вы знаете вместе такое сочетание и молодые и пожилые и вот и маленькие, и вот, ага, и маленькие да. да. А у нас как семья от малых до старых. Да, да. И конечно. знаете, так было здорово. Вот, Это да, в репертуаре «Чистой крыницы» почти сотня песен. Исполнители от 7 до 75 лет считают себя единой семьей, в которую охотно принимают новеньких. Для этого необходимо лишь одно условие – любовь к песне. Сегодня знаменно в открывается третий, Це російський фестиваль-конкурс імені Кошиця, українських хорових колективів. Сьогодні вручити нас наш Тюменський каравай, який спекли наші майстрині. І цей каравай вручити Вікторії Іванівні, тій людині, яка, завдяки якої ми сюди приїхали, і яка дожила цей фестиваль. Усю душу усе своє серце. замечательную книжку о Тюмени. Это память о нашей встрече и о нашем Тюменском энергетическом комплексе. в конкурсе имени Александра Антоновича Кожица. Таким коллективом за высокий профессиональный мастерство в трактовке украинской народной песни награждается горчистка Крыница» из Тюмени и руководитель кавалер ордена Евгений Ольги Украины Лариса Вишневская.